персональную ответственность да, в чекай, выпадку... Еще еще. по продажам, ну, скажу так, почему не продаем? Ну, да, не знаю, это я работаю на атомной станции, не в министерстве, но мы изучали недавно вопрос, какие требования к качеству электроэнергии выдвигает европейская энергосистема. Так вот я хочу сказать, ни один электроблок, энергоблок Украины может быть за исключением, так как слышать, так называемый Буштинский где Ахметов создал идеальные условия для своих тепловых станций. Так вот, ни один блок сейчас не может обеспечить электроэнергию такого качества. И чтобы, чтобы присоединиться хотя бы несколькими блоками к системе, к нашей системе Европы, вот, и через присоединение блока номер два к Буштинскому острову и дальше на Европу, может кто-то выполнить, когда прошлой осенью польский такой бизнесмен приезжал и хотел вот этот проект уйти, чтобы с польской помощью вложить какие-то средства в блок Минский 2 и соединить, выделить его из энергосистемы Украины через Бушкинский остров и соединить к энергосистеме Польши и тем самым Европы. Мы посчитали, сколько нужно для этого денег. для того, Ми допомогли залишити на десятки мільярдів. Хто понесе персональну відповідальність у випадку надзвичайної ситуації, яка станеться, не дай Бог враховуючи ці всі експерименти? Раз. Друге, чому енергоатом прийняв рішення без громадського обговорення? Стосовно таке решение уже принято. Два. Ну и третье. с ви родом? Так, давайте встретим. Так, да. Я природный россиянин, Родился в Центральной России, Теревская область. Я там учился в школе. Я там закончил физико-технический факультет. Горьковского на тот момент. Политехнический института. И в 89 году при Советском Союзе по распределению если кто-то помнит еще такой, да. социальный еврей, да. который да. по распределению в 80 году приехал работать в Минске. Начал простым инженером в самой низшей категории То есть мой опыт работы 27 лет На, на атомной станции Хмельницкая АЭС, да? да. Значит, кто понесет ответственность? В Минске в четко записано, что полную единоличную ответственность за безопасную эксплуатацию, ну, в том числе и за все последствия. Несет да. эксплуатирующая организация. Несмотря ни на подрядчиков, которые какого-то не они сделали, ни на регулятора, который что-то не то разрешил. Четко персональная ответственность эксплуатирующей организации. Это законодательство Украины. Ответ ничего больше. Все что все, пошло, что? Ну, все, я же слух, а Значит, за то, что закон об использовании ядерной энергии и условиях безопасности четко определено случай, когда должны проводиться громадские слухи. В случае ввода новых объектов, в случае проведения срока эксплуатации своего проектного, а вот для проваживания таких режимов громадских слухи нет. Это законодательство. Я понимаю, не пытаюсь. За ваш производственный